Расскажи, будь ласка, как вам удается выращивать чемпіонів? Это сложное питание, я разумею. Ну как? Обычно тренер ищет самых высоких, самых способных. А у меня приходят те, что остаются. У нас забирают э, панкратион, борьба, музыкальная школа, цирковая студия. Танцевальная студия. И, Танцевальная. Да. И вот подходит возраст, что он набирает, они все заняты. И мне иногда родители приводят таких детей, полупарализованных. Надо укреплять. В начале укрепления, если человек окреп, тогда уже идет техника. Техники нет, нет результата. А для этого спринтерская подготовка, скоростная подготовка, прыжковая подготовка и координация в особенности. Если в человеке есть живчик, то есть живчик ⁇ это реакция, взрывная реакция, если есть. Значить, он буде чемпіоном при условиї хорошій техніки, хорошій підготовки. А в нас що як можемо, так і готові. Ну, вот. ну, не скромніше. Вам вдається сьогодні в умовах, скажімо так, сільської місцевості, сільської спортивної школи зробити те, Ну что навіть в кращих умовах не завжди выходит у ваших коллег? Ну да, искать, искать жимчик в каждом спортсмене, искать что-то основное, чтобы он толкал. Включать голову, включать, чтобы он думал прежде всего, не будет головы, не будет результата. Чтобы он чувствовал. В основном сейчас ребята толкают, как получится. Если, например, спортсмен заходит в круг. Он должен знать, он должен чувствовать как он делает скачок, как он делает толчок. Он должен чувствовать, если такого чувства нет, результата не будет. Вот это я и учил. Чувствовать и большая подготовка. Вот это результат. тренером Я вас вітаю. Я вам, вам дякую. Як представник федерації, я думаю, що ми завжди нагороджуючи вас, бажаємо вам нових радикальних успіхів. Успіхів ну, вам, мене... пані Надія. З надією. Технології, як рожати чемпіону, у мене є. Кожному треба індивідуально підходити, шукати, чи що він буде толкати. Це вам вдається, ми вам бажаємо успіхів. 不行。